Друзья, товарищи! Сегодня опять вытворяем в моей ванной, и я вам расскажу, как сэкономила кучу денег, и старый советский змеевик, покрытый огромным количеством слоев эмалевой краски масляной, очень быстро, буквально за 4 часа превратила практически в новый. Легко, просто, быстро, но есть одна, точнее даже парочку неприятных вещей. Я вам все подробно сейчас расскажу. Немного предыстории. Этот убитый змеевик находился в еще более убитой старой советской ванной, в которой я решила сделать максимально бюджетный ремонт, но также, чтобы максимально он был красивый, уютный, и чтобы в этой ванне было приятно находиться. Уже сделала полки. Видео о том, как я их делала практически из мусора, можете посмотреть по ссылке под видео. Скоро также на канале выложу видео о том, как делала стены, 3 вида штукатурки, и как сделала вот такие красивые рамы, отгораживающие ванну, и сымитировала плитку под античную майолику. Вот так мне захотелось. Все это из штукатурки. Поэтому присоединяйтесь, чтобы не пропустить. Буду рада очень всем. Ну и давайте уже приступим к обновлению змеевика. Будет весело, я вам обещаю, и ни капельки не сложно. Для начала давайте посмотрим, сколько же такой змеевик стоит сейчас на рынке. Я набрала в поисковике просто черный полотенцесушитель и открыла первый попавшийся, похожий на мой по форме. Цены вы сами видите. Плюс еще к этому добавляем услуги сантехников. Но у меня ушло всего несколько часов на полное обновление, никаких согласований ни с кем для этого делать не нужно. И все средства можно также заказать в любом онлайн-магазине или купить в ближайшем строительном рынке или супермаркете. Сейчас буду снимать краску. Вот уже приготовила клеенку, чтобы закрыть стены. И после этого я буду красить вот такой краской. Посмотрим, как она себя покажет, пока не знаю. В общем, увидим. Так как это все-таки труба горячая, с горячей водой, пока вот она холодная, я застала время, то выбрала специально мангальную краску. Ну что, давайте приступим. Сначала тщательно закрываем все пленкой. Если тем более у вас уже сделан ремонт, то лучше закрыть даже все предметы, которые находятся в ванной комнате. Мне с этим было попроще, у меня ремонт только начинался. Ну и дальше, тадам, чудо-средство, о котором я сама только узнала, когда встал вопрос об обновлении змеевика. Как же содрать с него все эти слои краски? Сразу скажу, это не реклама, я выбирала кислоту чисто по отзывам в интернет-магазинах. В принципе, вот этой, которой я пользовалась, я довольна. Могу порекомендовать. Но видите, написано light. Я думаю, что есть еще более едкая кислота, чем это. Но и это справилась, я считаю, на 10 из 10. Не забываем про экипировочку. Ну, по крайней мере, так написано на банке. Я не знаю, нужно ли. Дышать тяжеловато. Но на всякий случай предостерегусь. А экипировка мне действительно понадобилась, и вам я очень сильно рекомендую, потому что запах действительно едкий, в составе есть аммиак, а весь секрет этого чудо-средства состоит в том, что оно просто разъедает краску. То есть мы обильно смазываем то место, откуда вы хотите убрать старые слои краски, и чуть-чуть ждем. Слушайте, респиратор надо однозначно, не только респиратор. Лучше вообще, наверное, противогаз, потому что даже глаза щипят. Вот здесь на видео вы видите, как краска начала буквально вспучиваться от этой кислоты. Дальше берем какой-то острый предмет или шпатель и просто счищаем отслоившуюся краску. Я думаю, что если бы намазала кислоты еще побольше и подождала еще чуть-чуть, то слез бы гораздо больший слой, а так мне пришлось мазать 3 раза. В некоторых местах даже делать чуть больше заходов. Но в любом случае это было абсолютно легко. И мне не пришлось напрягать никакие мышцы для того, чтобы соскрести ее. Так, ну что, первый заход. Результат, в общем-то, я считаю, очень даже неплохой. Примерно около 2 часов у меня ушло. И большая часть краски, в общем-то, слезла. Там, где она пропиталась хорошо,
прям буквально взбухла и очень легко отходила прям при незначительных нажимах шпателем. Вот. Ну и вот остались места, где она, видимо, ну, может быть, тонкий слой я нанесла и не так хорошо пропиталась эта кислота, поэтому буду еще раз. Я решила не насиловать себя и свои руки, просто нанесу еще один слой и все это дело дочищу. В общем, я поняла, в чем дело. Вот те места, где есть ржавчина на металле, вот там краска отходит несколько сложнее. Но тем не менее, вот видите, я еще раз нанесла. Вот здесь вот прям вообще взбучилась красочка. Вот это место тоже сложно достаточно поддается, тоже предполагаю, что там ржавчина. Но, в общем, при нанесении дополнительных слоев кислоты, в принципе, видите, отходит и получается это все соскоблить. Вот есть какие-то места, которые сложновато, где неровная поверхность. Но в целом штука очень-очень хорошая и полезная в хозяйстве. Ну, как видите, всего 3 часа, и то, если бы я не экономила в начале кислоту, возможно, получилось бы даже быстрее. А так у меня ушло всего около 1/3 банки на этот змеевик. Останется еще как минимум на пару таких. И дальше в общей сложности около часа я провозилась с подготовкой к покраске и покраской. В качестве подготовки я просто прошлась шкуркой немного по трубе и хорошенько протерла white спиритом. Осталось дело за малым, покрыть все это дело грунтовкой, хотя на краске написано, что грунтовка не требуется, но я все-таки перестраховалась и взяла черную грунтовку в баллончике. Ну и затем уже нанесла саму краску, выждав какое-то время по инструкции. Ну что, вот прошлась на один раз грунтовкой, написано, что надо 2 слоя, но уже мне нравится вид, уже такой аккуратненький, совсем другое дело. Вот интересно, можно грунтовку без покраски оставлять? Потому что труба уже смотрится хорошо. Ну что, вот он, красавчик. Уже функционирует, он уже горячий, воду дали. Получилось все, как и задумывала. Посмотрите, какая ровная, аккуратная, матовая поверхность, я от него обалдеваю. Все получилось в итоге здорово, супер быстро, классно, красиво, качественно. На данный момент прошло уже полгода с того времени, когда я его перекрасила. Краска держится великолепно. Мне приходилось уже не раз вычищать этот змеевик. И нигде даже не намека на то, чтобы краска треснула, смылась или с ней что-то произошло, поменяла, например, цвет и так далее. В общем, краску однозначно могу рекомендовать. Но и о минусах не могу умолчать. Дело в том, что как и у грунтовки, так и у краски очень мелкая дисперсия из баллончика, когда вы красите, и летит просто буквально вот эта мелкодисперсионная черная пыль. Эта черная пыль была абсолютно на всем, на стенах, на потолке, на двери, везде. И пришлось ее оттирать. Нет, конечно, не отмывать, она сухая, просто ложилась как пыль. И это, конечно, неприятно. Если у вас тем более уже готовый ремонт, вам придется потом от этой пыли все отмывать, если вы предварительно хорошенько все не укроете. И это, я считаю, существенный минус, потому что красить без респиратора при такой мелкодисперсионной пыли — самоубийство. Ну и второй неприятный момент, как вы уже поняли, это сама кислота. Несмотря на то, что с ней все очень быстро и легко делается, но запах, конечно, супер едкий. И там без респиратора тоже бесполезно работать в замкнутом пространстве. Если вы когда-нибудь собственноручно готовили хреновину, вы поймете примерно, о чем я говорю. Я бы, если честно, порекомендовала использовать те же краски, но, возможно, в жидком виде, и наносить их просто валиком. Ну, а с кислотой, да, придется защититься, тут уже ничего не поделаешь. В любом случае, мне будет очень приятно услышать ваши комментарии по поводу проделанной работы. Как вы считаете, попробовали вы повторить то же самое? Или все-таки нет? Я считаю, что экономия в этом случае все-таки достаточно существенная. Пишите, что думаете, и до новых встреч в моих следующих экспериментах.